Метод был изобретен в 1981 году австралийским сомнологом, и этот метод настолько модернизировался за эти десятилетия и до сих пор занимает лидирующие позиции в лечении этого заболевания. Несмотря на все какие-то новшества, больше никаких методов, которые бы отодвинули СИПАП-терапию со своего пьедестала золотого стандарта, нет. Все остальные методы являются альтернативными. Какие преимущества у СИПАП-терапии? Вы видите этого счастливого мужчину, да? То есть вокруг него перечислены те изменения в его качестве жизни, которые произойдут на фоне нормализации его дыхания во сне. А внизу 4 основных показателя в целом его прогноза, его рисков. То есть это снижает риск сердечных катастроф, это стабилизирует показатели глюкозы, это безопасность во время вождения.